Здравствуйте, дорогие друзья! Погода в эту неделю в Подмосковье и в Москве, в общем-то, дождливая. Правда, нам обещают, что буквально завтра, послезавтра наступит теплая солнечная погода. Но вы же знаете, нам всегда чего-нибудь и как-нибудь обещают. Но я, дорогие друзья, сейчас не обещаю, я объявляю наши субботние посиделки открытыми. Дождик все-таки моросит, я думаю, мы сейчас с вами пройдем куда-нибудь под крышу и там продолжим наши субботние посиделки. В этот дождливый денек, когда вокруг моросит дождик, стихотворение замечательного поэта Наума Соголовского. Где эта улица? Улицы нет, названной именем Павла Тычины. Я не любил ее, были причины. Были да сплыли за давностью лет. Берег Днепровский, вода и песок, милые звуки российского мата, воздух с отходами химкомбината, жизни ушедший, забытый кусок в городе Киеве. Где этот дом? Многоэтажный, железобетонный, две комнатушки и шум заоконный. Помнишь, как жили мы там вчетвером? Помнишь, как тихо струилась река? Слышался звон проходящих трамваев, липы цвели, и Муслим Магомаев пела любви на волне маяка. Где эта барышня, что я влюблен? Где эта барышня? Скрылась, исчезла, как по велению волшебного жезла в синем тумане минувших времен. Барышня, бабушка, мед мой и яд. Нашей любви уже пятый десяток. Как этот срок ненадежен и краток. Что там грядущие годы таят? Было же счастье, и радость была. Как неразумно мы их расточали. Господи, черная птица печали вновь простирает над нами крыла. Старость не радость, и бедность не грех. Вот они, дожили мы до обеих. Господи, разве мы звали к себе их? Разве твоя благодать не для всех? Где наша молодость? Там, за бугром, вспомним, поплачем. И вправду была ли? Птицы отпели, костры отпылали, годы обрублены, как топором. Каждое утро с команды на старт. Служба, зарплата, волнения, слухи, дети, продукты, ангины, желтухи, плюс отголоски отцовских простат. Помнишь прогулки по мокрой лыжне, песни, палатки на лоне природы, скудные наши медовые годы в лучшей на свете советской стране. Нашу жилплощадь, семейный очаг, теплое место для сна и досуга, только и радости, что друг от друга, только и свету, что в детских очах. Молодость, душу себе не трави. Что там за нами? Одни головешки. Время уходит в безудержной спешке. Я ничего не сказал о любви. Прошлые дни не отмыть добела. Купаны в горькой советской купели жили, страдали, растили, корпели. Может быть, это любовь и была? Помнишь старинный казенный дворец? Тот, где под свадебный марш Мендельсона проштамповали печатью закона соединение наших сердец. Я тебя вижу такой, как тогда, тонкая, в белое платье одета, милая, нежная, полная света. Боже мой, как ты была молода! Вот и кончается брачный бедлам. Гости, сотрудники, сестры и братья, брызги шампанского, слезы, объятия. С этой минуты вся жизнь пополам. Лето и осень, жара и дожди, радости наши, надежды и муки, дети, что будут, а может быть, внуки, все впереди еще. Все впереди. Годы промчатся, и два старика в боли и немощь, как в паутине, будем мы вместе с тобой на чужбине век доживать. Но об этом пока нам неизвестно. Отныне вдвойне хочется ласки, покоя, уюта. Канет волшебная эта минута. Счастье начнется,
И кажется мне, что суждено нам, как сказка гласит, долго прожить и уйти в одночасье. Ангелы в небе, несущие счастье, молча спускаются. Дождь моросит. И действительно, дождик моросит или уже закончился, это не имеет никакого значения, потому что у нас сегодня субботний вечер. И я пожелаю вам погоды в доме, погоды в душе, доброй и солнечной. Шаббат шалом, лехаим.